Вот 198 канал теперь в течение месяца, во всяком случае 2 недель точно, будет показывать вот этот камин. Книги – это наши, сверх экрана телевизора. Сейчас появится или Санта, или кто-то из детей. Вот так вот елка стоит, просто наряженная. Немножко подарков. Там вот. Носки, часы, все как положено. Так, Санта прошел. Так, приехал человечек. Вон он катается туда-сюда. А часы идут. Вот такое предрождественское волшебство. Если у вас нет камина и елки, вот вам все придумано. Вон часы еще дальше прошли. Уже 12-й час. Вот вышла девочка и пишет Санте письмо.
25 минут 12 на часах. Так, и забрал печеньки. Снова печеньки появились. Ой, кто это там из сапога? Потихонечку, потихонечку что-то происходит. Так, кто-то пробежал и оставил подарок. Еще один. Коробка взорвалась, и выпали конфеты. Просто вылетели. И все подмел. Мальчик пришел, черненький. Я думаю, что это ролик минут на 15.
Ага, теперь Санта большой подарок принес. Ой, щеночек. Унес коробку. Собачка в попонке. А девочки что? И пропали подарки.